Здравствуйте, дорогие друзья! Компания Melifier из Нидерландов, производитель керамических газовых горелок для газовых каминов, поздравляет всех наших зрителей, всех наших клиентов и всех, кто уже пользуется нашими газовыми горелками. С наступающим Новым годом! Всего вам самого хорошего, удачи! В газовом камине, который вы видите, использована наша керамическая газовая горелка ГС-9. Эта горелка размером 410 на 182 мм обеспечивает совершенно натуральное пламя, то есть полная иллюзия дров, горящих в топке обычного дровяного камина. В следующем камине, который вы сейчас увидите, использована другая наша горелка. Она изготовлена таким образом, что позволяет в очень короткое время переоборудовать обычный дровяной камин в камин газовый. Камин, который вы сейчас видите, служил несколько лет как обычный дровяной камин. После того, как была убрана зола, туда просто поставили эту горелку, подсоединили к газовой магистрали или к баллону с сжиженным газом, включили, поставили впереди фронтальную панель, которая идет в комплекте с этой горелкой, и, пожалуйста, у вас уже газовый камин. На этой фотографии вы видите эту горелку А500 и фронтальную панель, которую мы демонстрировали на выставке «Салон камина» в Москве. Подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. С наступающим Новым годом еще раз! Всего хорошего, друзья, удачи, грейтесь с удовольствием у камина в новогоднюю ночь. До свидания, до следующей встречи.